Привет. Недавно на своей Honda Fit у меня началось то ли бряканье, то ли стучание в районе бардачка. Вот в районе бардачка стучит и стучит что-то. Ну, небольшой стук такой, как будто бы не то чтобы монетки, но какие-то орешки попали в бардачок, и вот такой вот полустук, полухруст начался. Вот. На видео это не слышно, но слышно, когда едешь по бездорожью, либо по плохой дороге. Вот, начинается бряканье. Вот, это дико раздражает. Ну и что оставалось делать? Надо было диагностировать проблему, посмотреть, что конкретно брякает, и ее исправить. Само собой, я начал с бардачка. Я сперва открыл оба бардачка. Сейчас покажу их. Вот, смотрите. Открыл оба бардачка, вот так вот, и проехался с ними полностью. Видите, вот они абсолютно пустые. Проехался с ними по плохой дороге, буквально километр. Бряканье все равно продолжалось. Я вот думал, что там может еще брякать. В принципе, все детали довольно крепко держатся. Ничто не может так брякать. Вот. Я тогда стал... Ну, изначально я, конечно, грешил на замки, поэтому я и открыл. Тогда я посмотрел под бардачками, там тоже было все, ну, довольно-таки стабильно и четко. Ну, что оставалось делать? Оставалось мне уже, если в бардачке ничего не гремит, но шум как будто из бардачка есть, посмотреть, что вообще происходит у меня под капотом. Может, там что-то надломилось? Я, в общем, открыл капот и обнаружил эту проблему. Сейчас я вам ее продемонстрирую. Обратите внимание, вот упор капота и упор с одной стороны на такую защелку крепится, когда капот закрыт, а с другой стороны на клипсу, вот, которая на ушко закреплена. Вот. И вот если посмотреть внимательней, вот, эта клипса сломана вот с этой стороны, вот, и из-за этого происходит вот это бряканье, вот этот раздражающий шум постоянно. Вот. Смотрите, меньше, но все равно брякать будет. Поэтому здесь надо сделать, либо заменить ее, либо сделать какой-нибудь небольшой колхозик. Но пока эти клипсы не куплены, что я сделал? Снял этот упор и перемотал сюда изоленту в качестве антискользящего, так сказать, покрытия, ну, ребристости, чтобы придать. И несколько резиночек сюда для волос закрепил, чтобы они были таким уплотнителем. Вот. Сейчас, в принципе, шататься и брякать эта вещь не должна. Ну, по крайней мере, до ближайшей замены. Вот, обратите внимание, эта клипса оригинальная, стоит аж 321 рубль. На мой взгляд, необоснованно дорого для куска небольшого пластика. Я думаю, можно найти дешевле. Вот. Для того, чтобы вам было удобно искать ее, еще раз запомните название, клипса пластиковая капота и
номер. Самое главное номер. Ну и хочу что сказать. Это не единственная палатка, которая раздражает. Стучит еще в районе багажника. Тоже буду открывать, смотреть и показывать вам. И в районе задней стойки. Если это видео было вам полезно, то обязательно ставьте лайк. Ну, а если вы фитовод, то обязательно и подписывайтесь.